Обручается раба Божия Татьяна, рабу Божию Александра. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Возьмите кольцо невесты, наденьте его на палец. Господу помолимся. Александра и Татьяна, вот эти же люди, Господи, эти же люди, я с ним соединяю.
и утверди обручение их в вере, единомыслие истины, любви Тебе, Господи, показалось, дайтеся обручение, утверждайтеся во всем, песню дадеся властью Сегодня Вики, песню прославься для него остальные милости, песню Иси и Сына Фомара, песню Отец наш Небесный, щедро любит нас и нас Своего дадите, благоволит, песню на десницу Его, заклавших отца Капитана, и Яшина заселимся, сама десница дает Господи Его, и Сеева, Рожу, Чарно Море, Слово Твое, истинно небеса, Твердишь, и вся земля оставайся, и десница рата, она настается стоит Твоего державу, и мышцы Твоего высоко. Сам умный народ, и вынесли песни положения, и сей благословения небесных, и ангелы Твои на погибли, и мы все Божьи отдали. И я, как Ты, если благословляю, освящаю всяческое, Тебе славу ссылаю, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Благословит, возвышит, возвышит, наставит, сорвет, пять раз, три, и жизнь, сорвет, и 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 сорвет,
Всего ради оставить человека отца свою матерь и прилепиться жене своей будет два плотительная, каже Бог сопряжет человек, да не разлучает. Сам ныне, Владыка Господи Божий наш, нас спасли благодать Твою небесную, наработаясь я, Александра и Татьяна, и даже Робесий, во всем повинуйтесь ему, и работу ему силу будете во главу жены, я когда поживу по воле Твоей. Благослови, Господи Бог наш, я как благословил себя Авраама и Исаака, благослови, Господи Божий наш, я как благословил себя Исаака и Авраама. Благослови, Господи Боже наш, я каже благословил сия Агависа Патриарха. Благослови, Господи Боже наш, я каже благословил сия Моисея Синеку. Благослови, Господи Боже наш, я каже благословил сия Моисея Сифон. Благослови, Господи Боже наш, я каже благословил сия Якима и Ана. Благослови, Господи Боже наш, я каже благословил сия Захария и Завет. Сохрани меня, Господи Боже наш, я каже сохранил сия Моя Ковчей. Сохрани меня, Господи Боже наш, я каже сохранил сия Ионова Чрева Питая. Сохрани меня, Господи Боже наш, яко же сохранил все святые три отроки от огня, и не спасал ли им росу с небесе, и да приедет на ней радость он, и уже имаши блаженная Елена, и да обрети честный крест. По мне, Господи Боже наш, яко же помилуй все Иноха Сима и Илью, по мне, Господи Боже наш, яко же помилуй все святые твои 40 мученики, и не спасал им с небесе венцы. По мне, Боже, воспитавшие их родители, занимали твои родители, утверждают основания домов. По мне, Господи Боже наш, рабы твои невестившиеся, шедшиеся в радостью, помяни, Господи Боже наш, рабов твоих сих, Александра и Татьяну, и благослови. Даже плод чрева, доброчали, единомыслие души телес, возвыси, как это Ливанский, от того Божий розы, дарование всеми пасмами, на всякое самодовольствие, не мужчи, забудут на всякое дело доброе, это было угодно, и да узрит сына сынов своих, и оканался в дни масличной крестропезы, и благоугодивши пред тобой сияет, и посвятила на небеси, и Господи нашего, с тобой мы слава Дежава честь и поклонение, изначально ты был уже творящим твоим духом, ныне и присно и во веки веков. Боже, сотвори создает песни человека, и от ребра его создал жену, из прогиб помощника по нему, призывает так, как он был в твоем величестве, ни один умный человек, ни один слава, ни владыка, не спасли руку твоего отца, и величие, и сочетай работу и сил, Александра и Татьяна, заняла тебе сочетая свою дружбу. Венчается раб Божий Александр, рабе Божией Татьяне, во имя Отца и Сына. Венчается раба Божия Татьяна, рабу Божию Александру. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Господи Боже наш, славою и честью венчай. Господи Боже наш, слава и честь венчаю я. Господи Боже наш, слава и честь венчаю я. Будем премудрословные, ракими глазами смуми положились на головах и кусят от камни честные, живота просишь у тебя и дальше. Oh,
Слово Церкви, и то есть Спаситель тела. Но, кажется, Церковь появляется в Христу, так как ближними своим уже во всем. Мужи, любите свои жены, якоже и Христос возлюбит Церковь и себе предадет за него. Да осветит ее, очистит по ней водой в глаголе, да представит и себе славу Церковь, не имущу скверны или порока, или нечто от таковых, но да и свято, и непорочно. Так и должны суть мужа любите своей жены, яко своя телеса любят по свою жену, себе самого любит. Никто же никогда свою плоть возненавидит, но питает и греет ее, кажет Господь Церковь. За него не есть мы тело его, от плоти его и от костей его. Всего ради оставить человек отца своего и матерь, и прилепиться к жене своей будет два плоти единого. Тайна сей великая есть, а же благодарю во Христа и во Церковь. А бачи ее поединого кишь до свою жену сердце да любит, якобы себе, а жена да боится своего мужа. Аллилуйя, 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 ты, Господи, сохрани жены и соблюди жена друга сего и вовек. Прощение нашего Господа просим.
Отца и Сына и Святого Духа, на ней пресная во веки веков. Возвеличися женише, якоже Авраам, и благословися, якоже Исаак, и умножися, якоже Иаков, ходяй в мире и делай в правде заповеди Божии. И ты, невеста, возвеличися, якоже Сара, и возвеселися, якоже Ревека, и умножися, якоже Рахиль, веселящийся о своем муже, хранящий пределы закона, занята, как благодарю Бога. Господи,
милостивый Боже, Боже, воспринимается их царство за нескромные порученные ненавидные соблюдали, во веки веков. Тяжелые моменты надо поддерживать друг друга, и от этого трудности уменьшатся. А когда радость к вам придет, если вы радостью будете делиться, она только уменьшится. Конечно же, хочется пожелать вам, чтобы радостных моментов в вашей жизни было намного больше. И хочется пожелать в этот
праздничный светлый день, чтобы все самые светлые чувства, которые вы испытывали друг к другу, когда решили вступить в брак, чтобы их сумели не только сохранить, но и приумножили на многое и многое лет. Боже, вам помощи. Свечи можно тушить. Ну а теперь поздравьте друг друга с этим радостным событием в вашей жизни. Поворачивайтесь. Гости, поздравляйте молодых. Божья помощь вам всем.